И прошу вашего внимания. Герой. Александр, я еще перед этим. Александр Иванович Маринеско морем бредил с детских лет. Или судьба, или наследство светили в нем один ответ. Быть моряком его стихия. Одесса мама, как земляка благословит. Окончил мореходку в годы молодые. Помощником капитана на торговом судне рулит. Судьба преподнесла ему счастливый случай. По комсомольской путевке зачислен военно-морской флот. Владеть подлодкой, хотя и не могучий, но под водой может быть как игла колючей. Так в жизни юноши боевой свершился поворот. В короткий срок подлодку крепко вжился, освоив боевые качества малютки типа М. И с первых дней войны уже с врагами бился, часами золотыми награжден, премьер поставлен всем. Моряк храбрый, смелый, находчив, вмиг обстановку оценить умением наделен. Назначен командиром субмарины С-13. В атаках дерзких был и не побежден. Расчетом точным, терпением упорным он потопил 4 транспорта и фашистский конвой, а прославил С-13 атакой веером смертельным и бесспорным, пустив на дно 2 лайнера, десятки тысяч унеся с собой. Кому и что тогда все виделось весомее? Расправа мелочная или пьедестал? Уволен капитан 3-го ранга Маринеско в непонятном звоне, не обидевшись и размышлять о справедливости не стал. Прошли года, и волны свежие, как будто из глубин подняли досье военных лет командира субмарины С-13 боевой. Атакой века лайнера Гостплова так уже назвали, а командир подлодки Маринеско – легенда и герой. Врагу и смерти смотрел в глаза подводник стоя. Героизм его в войне с фашистами достойно оценен. Жаль, при жизни он не увидел золотой звезды героя, но в нашей памяти навечно сохранится он. Молодец. Я преклоню колени, так я назвала это стихотворение. Я из Зауралья родом, но очень часто думаю о том, почему и как здесь оказалось. Далеко теперь мой отчий дом. Часто жизнь по свету нас мотает, так проходят многие года. Человек совсем не понимает, зачем же прибыл сюда. И почему он отчий дом покинул, пристанище другое вдруг нашел. Не потому, что родственник здесь сгинул, путями боевыми тут он шел. Быть может, повинуясь зову крови, ты хочешь по земле этой пройти и, преклонив колени к изголовью, хотят могилу общую найти. Любимый дядя мой навоевался, на родину вернулся он домой, а брат его в земле лежать остался. Он без вести пропавший, дядя мой. Дядя Андрей, когда с войны вернулся, рассказывал мне маленькое о том, когда он от ранения очнулся, то сразу вспомнил отчий дом. Свой огород и сад за баней, и речка там канаш текла. Любимую девчонку звали Таней, как на свидание она к нему пришла. Вся жизнь мелькнула словно кинопленка. Хотелось главное увидеть и узнать. Та Танечка его ждала ребенка. Родился кто и как же звать? Длинный стих. Тяжелое ранение у дяди было. Ему полчерепа война снесла. Он выжил, и ему видение было. Танюша с малышом к нему пришла. И через 3 послевоенных года у дядюшки еще родился сын. Тамарой звали дочку, на имя была мода.
в честь брата Леонидом назван сын. И 30 лет еще мой прожил дядя. Работал егерем, детей своих растил. За каждый день, который прожил, Всевышнего всегда благодарил. Нам завещал страну любить родную, все говорил, нас столько полегло. Мы защищали вас с врагом воюя, чтобы жилось вам мирно и легко, чтобы сады цвели весною, и теплый дождь лицо ласкал, чтобы никогда не встретились с войною, никто от горя больше не страдал. Спасибо. Идем за океан. Снова недруги скребутся у границ, и от взрыва ты упала лицом вниз, а осколки тараторят по стене. Где же, где от них укрыться мне? За что ж вы нас так ненавидите? Что же мы сделали вам? За то, что Россия огромна, и вам она не по зубам? Хотите ли вы, не хотите, но с нами считаться должны. Россия ведь победитель ужаснейшей той войны. К событиям Дебальцева. Гончаров Виталий Юрьевич. Минский институт культуры в 1984 году закончил. Я прослужил довольно долго. Последняя моя служба была в Венгрии, где мне пришлось встречаться со многими артистами, начиная с Петросяна, вот, и заканчивая, я уже не помню, и Кобзон, и группа артистов театра Маяковского, вот, и Женя Симонова, и Наташа Гундарева. Короче, очень много всего. Я всем писал приветственные телеграммы. Я боюсь просто затрагивать тему войны. Почему? Если даже писать об этом. Потому что столько написано всего, что ухватиться за какой-то момент этой войны крайне сложно. Я, допустим, цитировал Теркина, особенно про мальчишку. Вот. Как там, помните, раньше было? Был трудный бой, все нынче как с просоном. И только не могу себе простить, из 1000 лиц узнал бы я мальчонку. Ну, как зовут, забыл его спросить. Это просто стиха, да. Вот у меня, я принес немножко тут чуть-чуть стихов, если... Прочитайте парочку, мы много не Да, читаем. я много не буду. Ну, погодите, есть поэмы трупы? Нет, вы знаете, я вообще-то борюсь все время за краткость. Да, правильно. Я вот сейчас, для меня настольная книга Губермана. Я вот сажусь вечером и читаю его четверостишие. Читали Губермана, да? Нет. Вот. Ну, Я читаю. написал стихи. Красиво говорит. Не можем мы красиво говорить. Хотим лишь вымолвить, на деле не умеем. Гораздо легче ляпнуть, не сказить, блеснуть словцом, которое сильнее. Попса и музыка, поэзия родная, слегка прикрыта пеленой тумана. В них необычный ляп питает, наполненный опаснейшим дурманом. Мне думается, тот Горбачев изрек, запутана все фраза бесшабашно. Один лишь ляпнул, а для всех урок, надолго изменив язык прекрасный. Ну, скажем так, другой лишь повторит. И популярно стало очень модно. Взять от лица, так с кем кто говорит, с душой или с телом, просто бесподобно. Если фразы все укоротить, под пелочку подстроить и складение, то и сейчас нельзя не удивить, какие все мы слышим выражения. Законы жанра чуждые подчас, мазок в картине, песня к завыванию, забыт мажор, звучит минора глаз, как будто все на грани расставания. А сколько же прекрасного вокруг. Лишь стоит посмотреть и оглянуться, и не хватать словечки вдруг, и от всего ненужного встряхнуться. Людская роскошь – это красота общения. О ней нам говорил Экзюпери. Вот лозунг для дальнейшего движения. Пиши красиво и красиво говори. Спасибо. Ну, я прошел 5 предприятий, и на каждом предприятии я писал все. О природе, о рабочих, о начальниках. Вот. Ну, мне понравилось только вот одно. Если кто-то был у вас на газоавтоматике, да? Во дворе газоавтоматики. Вот все, что во дворе летом есть, это я все писал. Под названием «Райский уголок». Давнишний живописнейший сюжет витал при летней солнечной погоде и проливал желанный яркий свет на все, что свойственно причудливой природе. Здесь ветерок играет запахом батона, в кустах заботливо щебечут воробьи,
суют синицы и чеканят шаг вороны, как полновластные хозяева земли. Среди пушистых елей, кипарисов, в уютном сквере, полном ароматов, вздыхаешь запах роз, гвоздик и барбариса и восхищаешься людской души размаха. Кусочек этой территории любой десятки лет хозяйскими руками ростки высаживали ранней весной, напутствуя их добрыми словами. Огромный ясен, властный, величавый, стоит и созерцает горделиво. На клумбу в центре удалась на славу. Все здесь на месте и поистине красиво. Богатый сектор, тополя и клены, вазоны, клумба выстроились в ряд, гармония цветов, газон вечно зеленый и туи четко пирамидами стоят. Здесь столько мыслей в ожидании грез. Художник вправе написать с натуры косулю с яблони под кроной берез, скамейку в пышной зелени гламура. Не перечислить впечатления этих проб, но подчеркнуть давно уж очень надо, что этот славный райский уголок достоин чести ботанического сада. Пусть нескончаем будет этот пилок, но здравится хоть мимоходом, чтоб процветал любимый райский уголок на нашей территории завода. В далеком детстве, когда мы играли на гитарах, баловались, веселились, и к нам подошел один выпивший человек, такой интеллигентный. И говорит: хотите, я вам прочту стихи? Я говорю: давайте. И вот он как прочел, я вот эту вот так и запомнил. Видели в очереди печушку, что сидит на ховшихе в саду? Как она похожа на старушку в горькую попавшую беду. Желтый сад, холодный ветер косит, грусть при в глазах ее росла, и сидит она молчать не бросит ни весны, ни солнца, ни тепла. Как бы мне хотелось эту пташку ни одной душой пожалеть, взять в ладони, спрятать под рубашку, на груди у сердца подогреть. Спасибо. Спасибо. Февраль 18 года. Страна, уставшая от ворогов, в том 18 году за мир платила очень дорого и изгоняла прочь беду. От злой напасти задыхаясь и защищая статус свой, перед врагом не извиняясь, дала отпор врагу землей. А на защиту своей родины поднялись храбрые полки, чтобы уничтожить злую гадину, дрались латышские стрелки. Дрались отряды Красной Армии, порой безусые юнцы, сражались вместе члены партии и добровольцы, и бойцы. Дрались балтийские матросы, сражался весь простой народ, чтобы умиляться утром росами и видеть солнечный восход. И канонады гром занудливый, и рукопашный смертный бой. Дрожит земля, как конь застуженный, и смерть плетется за тобой. Разгорячились сердца воинов, от грозной битвы таял снег, и гнали прочь с любовью к родине людей, совершивших злой набег. А снег хрустел, и падал замертво, и доброволец, и солдат, и полыхало в небе зарево, и не стихал войны набат. Упал солдат, судьбой подкошенный, на землю горькую свою, он выгонял гостей непрошенных и славно дрался в том бою. Он проявил геройство страстное, врага собой остановив, чтоб стала жизнь еще прекраснее, он жизни счет не предъявил. И снег от крови стал багровым и черным от умерших тел. Перед страной был враг махровый, прощать победы не умел. Свистели пули, как соловушки, огнем плевался пулемет, и не сносить врагу головушки, коль потревожил наш народ. Спасибо. Давайте. А потом третье. Касаясь тоже военного, защемило в душе, защемило. Боль пронзила сердечко мое от того, что я вспомнил, как было, как горело родное село, как фашистские танки с разбега, на скаку разваливших жилье, мчались дальше в сугробинах снега, протаранили сердце мое, как фашистский вояка в шинели, приподняв на груди автомат, расстрелял без нужды и без цели мать, закрывшую телом ребят. Как испуганно плакал братишка, как гудела в ушах от стрельбы. Эх ты, жизнь, нераскрытая книжка роковой беспредельной судьбы. Я, смотря убегавшему в спину, с детской храбростью бросился вслед, был готов уничтожить вражину, что принес столько горя и бед. А в глазах у меня ни слезинки, рвется крик из ребячей души. Никому не нужны сиротинки в этой взорванной горем глуши. Дрожь в деревьях, войной обожженных, гулким стоном кричит воронье, обессилев от мук причиненных, взглядом стрельнуло сердце мое.
И с тех пор нам тоска и тревога, в мыслях тоже родное село. И сомнений осталось немного. Метко стрельнуло сердце мое. Еще. Ну что, третий еще? Да, третье. Ваше самое интересное, по-моему. Многие, наверное, встречались с цыганами. Я почти встретился также с цыганкой. Цыганка в одежде своей разноцветной заметила парня с грустинкой в глазах. В руках его крепких тугая барсетка, с тревогой стоял, словно был на часах. Цыганка талантом своим управляя, казалось, душой добрейшей была. К успеху работы своей устремилась, с улыбкой Мадонны к нему подошла. Его расспросила, какие заботы в жизни тяжело тревожат его. А он ей сказал, что давно без работы, и денег давно уже нет у него. Подумав, цыганка сказала парняге: от этого, братец, не виден просвет. И срок указала страданий бедняги, и он оказался длиной в 40 лет. И парень от этого стал как поганка. А дальше что будет? Спросил он в ответ. А дальше привыкнешь, сказала цыганка, и тут же мгновенно прослыл ее след. Спасибо, дорогой. Я ее назвал так вот. Если б не было женщин на свете, можно было, конечно, не жить, потому что блуждать по планете бесполезно кое с кем дружить. Хорошо, когда утром проснешься, рядом девичье тело ее, залюбуешься, ей улыбнешься и поймешь, не прожить без нее. Целый день я с любимой в разлуке, жду конца рабочего дня. Затерзали душевные муки, знаю, радостно встретишь меня. Смыслом жизни ты мою же наполняешь, бесконечно волнуешь меня, постоянно в мечтах ты летаешь, не хватает ни ночи, ни дня. Утром солнышко нежно смеется, и с улыбкой смотрит в лицо, и с любимой всегда достается, и любимой всегда достается неразрывного счастья кольцо. Если б не было женщин на свете, кто бы стал нас тогда сохранять, кто бы добрым словечком приветил, кто б с любовью тебя мог обнять. Если б не было женщин на свете, одолела б старуха тоска, кто-то должен на это ответить. Вопрос этот стоит неспроста. Если б не было женщин на свете, то мужчины тогда не нужны. Без нее не появятся дети, без нее жизнь дни тяжелы. Если б не было женщин на свете, не сложилось бы счастье мое, и не справится нам с лихолетием безнадежного сердца ее. Спасибо. Хотелось бы, чтобы, конечно, все мужчины красиво любили. У меня есть такое стихотворение «Красота любви» называется. К ней есть эпилог и апостола Павла из Коринфянам. Любовь долго терпит, милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине, все покрывает всему, верит всему, надеется, все переносит. Любовь никогда не перестает. Это идеал любви. И вот если по этому идеалу любви мужчина любит, то он женщине преподнесет, ну я не знаю, красивые всегда слова. О, женщина, прекрасная моя, ты книга любви непрочитанная, ты притча моя запечатанная в крепкой деснице моей. О, женщина, любимая моя, ты моя мудрая песня жизни и нежная мелодия любви, святой, возвышенной моей. О, женщина, прекрасная моя, ты сердцу моему вдохновение, ты разуму светлое озарение, я творческий луч твой. О, женщина, любимая моя, ты источник любви неизведанной, ты колодец запечатанный в цветущем саду моем. О, женщина, прекрасная моя, ты алый мой цветок, огонь пылающей любви моей нежности поток. О, женщина, любимая моя, ты правда торжество звучащей, ты святость ручей звенящий для души
одинокой моей. О, женщина, прекрасная моя, ты создана Творцом для счастья, ты бережно рукой своей отводишь все ненастья. О, женщина, любимая моя, а я твой верный господин. Ты создана для истинной любви, я жажду пить ее один. Спасибо. Звук канонат не забыт, как русский сражался солдат, как в бой, хоть и ранены шли. Чтоб спали сейчас мы спокойно, чтоб грело нас солнце сейчас. Он раненый не сдавался, жестокий с врагами солдат. Он пулей сраженный падал, из мертвых вставал, но шел. Он шел в огне, сгорая, в кровавом лежал снегу, но дрался, нас защищая, и не сдавался врагу. За это вас помним, родные, и в пламени вечных огней для нас вы вечно живые с тех грозных, но памятных дней. Так спасибо, родные, за звезды, за полеты к ним кораблей, за мирное небо над нами и за счастье наших детей. Спасибо за то, что свободно дышим, что любить мы можем и любимым стихи мы пишем. Спасибо за все, что вы сделали нам, и могу сказать без сомнения, низко кланяется вам ваше младшее поколение. Спасибо. На этой неделе у нас Масленица. И вот, а в конце недели, воскресенье, будет прощенное воскресенье. Вот у меня есть стихотворение, оно так и называется «Прощенное воскресенье». Это чин прощения на вечерний перед Великим постом, воскресенье. Сегодня прощенное воскресенье, я у всех прошу прощения. И прошу и неспроста, чтобы встретить мне Христа. Он пример поста оставил, на путь смирения нас поставил. Когда Он покрестился, то 40 дней постился. Чтобы искушение нам преодолеть, надо тоже поговеть. Ведь физическое воздержание – это вовсе не страдание. Это наше очищение, сил духовных укрепления. Душу мы преображаем, дух наш правдой укрепляем. Подготовлюсь я постом, чтобы встретиться с Христом, чтобы сердце умилить и любовью только жить. Пусть душа моя смирится, будет легкая, как птица, дух премудрость обретет, тогда и радость к нам придет. Возлюблю и я Христа, пост нам послан неспроста. Он дает нам всем терпение, чтобы встретить воскресенье. Радостно воскликнем вместе, скажем всем: Христос воскресе! И с любовью мы ответим: поистине Христос воскресе! Спасибо. В апреле я буду выступать, и надеюсь, что на Тюркских встречах вы меня поддержите. 75 лет. Да. Так как закончилась война. И в 70 лет мы поставили ровно 5 лет назад эту плиту. Знаю. Вот. Поэтому Говорят, хотите есть посмотреть плиту музей? этому Вот это товарищу. наш Еду в поезде Москва, Калининград. Апрель, тепло, спокойно. В вагоне несколько ребят, лет по 15, в хаке форме. Негромко говорят, общаются со старшим, ни крика, ни возни. Вот это парни наши. Ребята, вы спортсмены, а едете куда? Небось соревнования, а вы издалека? Да, мы из Забайкалья, в дороге 5-й день. В Калининград сначала, ну и в Балтийск затем. Мы не спортсмены вовсе, мы поисковики. Все сразу замолчали, вздохнули старики. Была в войну дивизия, Восточная Сибирь. Идем мы вслед за нею, весь путь мы повторим. Уже на Халкин-горе мы были, под Москвой. Теперь в Балтийск мы едем, в ее последний бой. В далеком 45-м сражались здесь бойцы, и головы сложили, в бессмертие ушли. Тяжелая работа ребятам предстоит, физически, морально, искать, кто здесь лежит. И сколько надо силы, любви к своей стране, к народу и к солдатам.
погибшим в той войне. Ребята-патриоты, ребята молодцы. Такими сыновьями гордятся их отцы. И Родина отметит их благородный труд. Награды, уважение, признание их ждут. Спасибо. Серебряный бор, вспоминаю тебя, сразу сердцу тепло, и улыбка сияет. Сосны, зелень травы, солнце, утки плывут, и волна льется, светом играет. Воздух чист, тишина и простор, листья чуть шелестят, небо синее. Искупаться скорей, окунуться в волну, раствориться, вздохнуть и поплыть далеко, глядя в небо, на солнце и сосен вершины. Дно песчаное, воды реки так нежны, солнце в небе плывет, 96-й год. детский смех раздается. Ах, серебряный бор, хорошо, что ты есть, и не раз к тебе каждый вернется. Спасибо. Пришла зима и скрылась. После дождика на землю выпал белый снег. Посмотрите-ка, ребята, это просто смех. Белый, крупный, пушистый, тает на ходу. Красотой украсив чисто, вся в снегу иду. Время данное недолгих снежных крыш домов, в удивленных криках звонких детских голосов. Видно, зимушка проснулась в месяц свой февраль. Пошалила, посмеялась, снега нет, как жаль. Спасибо. Русским солдатам посвящено. Сколько юных полегло бойцов на полях отчаянных сражений, сколько слез и матерей и вдов пролито ночами в измождении. Русские солдаты в памяти веков навсегда останутся болью в сердце вдов, отголоски тех военных лет. В чистом поле поросли цветами, будет новый солнечный рассвет над селом, над пашней, над лесами. Русские солдаты в памяти веков навсегда останутся болью в сердце вдов. Птицы распевают за окном. В майский праздник, славный день Победы, наши дети спят спокойным сном. Защитили Русь святую деды, русские солдаты в памяти веков навсегда останутся болью в сердце вдов. Русские солдаты в памяти веков навсегда останутся болью в сердце вдов. Спасибо. Праздники рядом, как и мы с вами, естественно, мы друг друга поздравляем. Вообще, есть предложение Леонида Петровича объявить не следующую тему месяца, а объявить год любви, и мы будем тогда точно все в теме. Вот, да. Но для того, чтобы все-таки любовь давала свои плоды, ей нужны определенные условия. И помня о том, что мы приближаемся к 75-летию Великой Победы, где-то все-таки вот в свете именно этого дня, этого сверхзнакового события, мне кажется, нужно все и рассматривать. И природу, и любовь, и все остальное, как составляющие. И вообще смыслом этой победы как раз и было все прекрасное. Знаете, часто вот СМИ нам, через СМИ точнее говоря, приводят в пример Конституцию США, которая свыше 200 лет уже действует, и, так сказать, вот американцы ее не собираются особенно менять. Ну, хотя поправки там вносились. Так вот, мне невольно рисуется картинка, фокусник, ну, в Америке, допустим, да, выходит на сцену фокусник, достает черный ящик, стоит,
И что он показывает зрителям? А он показывает то, что над ящиком, то, что сверху. А вот то, что в ящике, извините, он ассистентам своим не показывает. В противном случае они тоже где-то свой цех построят. Так вот, мы, может быть, сами невнимательны к информации, то ли не считают нужным ликвидировать наши пробелы. Верхнюю часть про американскую конституцию говорят всегда, либералы особенно. А вот 200 лет, и они как бы ничего, чего вы на конституцию коситесь? В том числе и нашему руководству сейчас говорят, что вы трогаете, не надо. Вот, берите пример с Америки. А вот то, что ниже, об этом молчу. А что ниже? Ну, я думаю, даже женщинам будет интересно. А ниже вот что. В 1787 году действительно и Гамильтон, и Джефферсон, и остальные не менее умные написали Конституцию. Ну, грубо говоря, для Абрамовичей, для Чубайса, американских. Написали. И народу говорят, ну что, соплеменники, принимаем Конституцию. А они что сделали? У каждого уже было. Вынули кольты. И сказали, стоп, дяденьки, у вас денег больше, чем у нас, а мы тоже хотим свои права и свободы отстоять. 2 года после этого в каждом штате до драки, до грызни обсуждался проект этой Конституции. В результате родился Биль о правах, который был вставлен туда как составная часть Конституции. Но это уже было основательное, так сказать, вот эта вот законодательная основа была на фундамент, на прочный поставлена. Понимаете? 2 года обсуждали Конституцию. Я понимаю, у нас Конституцию 93-го года обсуждали 2 месяца. Борис Николаевич торопился. Он всегда куда-то спешил. Сразу после расстрела Верховного Совета с 3 на 4 октября и в декабре уже принимали Конституцию. Весь народ он уговаривал, народ у нас добрый и доверчивый, согласился. Поэтому я вот абсолютно уверен, что руководство у нас сейчас всем народом поддерживаемое, любимое. Ну непонятно, кто-то опять их торопит. Вот. Не надо торопиться. До 24 года, по крайней мере, время у нас есть. Чего мы куда спешим? И в связи с этим меня вызывает большое сомнение такие деятели наши, как Станкевич, Злобин, я уж не говорю там про Кофтуна, еще про кого-то, которые свою правду нам пытаются донести. Мы должны всегда отделять зерна от плевел. И вот не лично, конечно, Станкевичу посвящаю, но примерно им. Хотя среди корреспондентов есть люди, которых я лично глубоко уважаю и верю. Да? Как голосисты, соловьи капитализма, и как прикормлены, совсем не божьи птички. Любой канал зарейтингует их харизма. Не политологи, а просто суперспички. Ты можешь быть 7 пядей и во лбу, и в сердце. Но если с барского стола захочешь клюнуть или в известность приоткрыть тугую дверцу, в советский строй, как ни крути, а надо плюнуть. И вот опять не первый, может быть, раз, меня вообще поражает, как можно самый добрый, самый душевный народ, наш красивый и лицом, и помыслами, и делами, как можно его обманывать? Вот это я не понимаю. Я этого не понимаю. 2/3 нашей территории России вечная мерзлота. Но Бог жалился над населением России. И Он дал, чем 9 месяцев в году можно отапливать своих детей и внуков, и самому не замерзнуть. Он дал ресурсы, природные ресурсы дал, пожалуйста. Вот вам дровишки, хоть тайга, хоть, значит, там какие-то другие леса. Вот вам полезные ископаемые. И что? Вопросом нужно заняться, опять посмотреть в черный ящик фокусников. Для чего Конституция 93 года принималась? Что так торопились? Что так ее защищали из танков? А то, что там зафиксировано. Главный принцип, вот,
очень, так сказать, искрометно алчущих людей. Чтобы у нас все было, и чтобы нам за это ничего не было. Все было, включая природные ресурсы, и ничего не было, включая высшую меру наказания. Что бы ни совершил, откупимся. И как промежуточное, наверное, все-таки уникальная страна у нас до сих пор, фиксированный налог. Интересная картинка. В Америке не так. Во Франции с кого мы учимся? А тут мы что-то вот не берем этих примеров. Почему? Добрые мы, доверчивые, сорванный голос народа. Наши хозяева хорошие. Воруют тоже. Однако по совести. Прибавку дали на калоши, как выбираться стали в скорости. На праздник, стало быть, открытку. Мол, не забыли про оставшихся, когда-то доблестных и прытких, сегодня недорассчитавшихся. А за добро когда-то наше они цветы купили в Дании, и наши клумбы стали краше, прям как их виллы там, в Испании. Они не тоталитаристы. Не хошь, не надо. Полон рот свобод. Вон даже гомосексуалисты теперь меньшинство. Они просто сброд. И не чита мы даже Гондурасу. Он что ни день, то снова на мели. А мы теперь, спасибо свинопасу, не то что соль, мы нефтегаз земли. И то сказать, чего нам более? Поесть, попить и к телевизору. И не тужить о терпкой доле наших манкуртов и провизоров. И главное, в преддверии победы, наше с вами, надеюсь, вот просто ощущение этого праздника. Исповедь. Я жалею, что не в 41-м мой класс закружил выпускной в вихре танца и на свет подмосковный в трагический час уложил без единого шанса. Что не вырвал, что не я вырвал шанс из-под траков пантер, налокавшихся крови Европы, и заставил молиться на СССР, утопавших в фашистском потопе. Я жалею, что не защищал Сталинград, не горел вместе с танком под Курском и, не пряча в бинтах опаленных наград, не геройствовал в логове прусском. И Берлин без меня обожгло тишиной. Той весной 45-го года, когда каждый свободен и каждый герой, после Бога второй для народа. И я жалею, что жив, когда попрано все, за что насмерть стояла Россия, мирным сапом калечит судьбы колесо и растление вместо мессии. И гламурят без устали рыночный ад, похотливые телекликуши. Только снова я слышу, ни шагу назад, позади беззащитные души. И все силы собрав, не колеблясь, встаю в полный рост под священные стяги, со мной павшие в вечном неравном бою, кто вовек не изменит присяги. Злобно пули свистят над моей головой, на колени поставить пытаясь, я веду свой последний невидимый бой, чтобы совести солнце осталось. Спасибо.